вот такой скрип появился на пыжике. Так вот, скрип в передней части автомобиля появлялся при поворотах руля влево-вправо, а также при езде по неровной дороге. Ну и подозрение упало на опоры и опорный подшипник. Начинаем разбирать. Ослабляем верхнюю гайку амортизатора. Отсоединяем от амортизатора тормозной шланг и проводку датчика АБС. Смазываем ВДшкой все гайки, которые будем крутить и откручивать. Отсоединяем от амортизатора стойку стабилизатора. Соединять наконечник рулевой тяги не обязательно. Откручиваем гайку и вынимаем болт, фиксирующий шаровую опору. Откручиваем гайку ступицы. Сделать это лучше, когда автомобиль стоит еще на колесе. Мне же, чтобы сорвать ее в таком положении, пришлось зажать педаль тормоза. Но можно сделать и вот такую приспособу. Выдергиваем шаровую из ступицы. Во время разборки обнаружился люфт на шаровой. Так что будем менять и шаровую. Откручиваем гайку и вынимаем болт, зажимающий амортизатор в ступице. С помощью такой приспособы я разжал ухо крепления амортизатора в ступице. Аккуратно стягивайте ступицу, не выдернув привод из коробки, так как польется масло. Заранее приготовьте место, на которое можно положить снятую ступицу с тормозным диском, чтобы не пообрывать тормозные шланги и проводку АБС, которые не отсоединяли. Дальше полностью откручиваем гайку и вынимаем амортизатор. Разбираем стойку, стягиваем пружины, откручиваем фиксирующую гайку и разбираем. Как оказалось, опора и опорный подшипник были в идеальном состоянии. Видимо, скрип давала шаровая. Собираем в обратном порядке и отправляем стойку на место. С обратной стороны амортизатора есть направляющий бугорок. Отверстие на опоре должно совпасть с отверстием на стакане. Переходим к замене шаровой. Срезаем шляпки на заводских заклепках. Аккуратно высверливаем заклепки и сбиваем шаровую.
Новые шаровые лучше проверить на наличие смазки. Прикручиваем новую шаровую. Также аккуратно, чтобы не выдернуть привод из коробки, одеваем ступицу. Не забываем защитную пластинку на шаровую. Затягиваем шаровую. Загинаем край пластинки, чтобы она не прокручивалась. Прикручиваем стойку стабилизатора. Затягиваем амортизатор в ступице. Защелкиваем на место провод АБС и тормозной шланг. Затягиваем ступичную гайку. В идеале новую, но я затягивал старую. Затягивал, пока не совместились места закрепляния гайки. Получилось 290 ньютонометров.